В этом видео надувная грибная лодка Boatmaster 250 Эгоист. Посмотрим комплектацию, технические характеристики и ее внешний вид. Она предназначена для плавания по озерам и небольшим рекам. Самое то для одиночной рыбалки или охоты. Приятного вам просмотра! Длина ее составляет 250 см, ширина 136 см, диаметр борта 40 см, внутреннее пространство 170 на 56 см, сиденье передвижное, грузоподъемность 220 кг, вместимость 1-2 человека, масса лодки 15 кг, плотность ПВХ ткани 600 грамм на квадратный метр, 2 независимых герметичных отсека. В комплектацию входит сумка для транспортировки лодки, одна фанерная слань толщиной 6,5 мм, лодка, одно сиденье из влагостойкой фанеры, ремкомплект, в который входят кусочки ткани, клей, а также паспорт на лодку, ножной насос и 2 алюминиевых разборных весла длиной 1,60 см. А ссылка на эту лодку в описании. Спасибо вам за просмотр, подписывайтесь на наш канал. С вами был, как всегда, интернет-магазин лодки Деда Мазая. Комментируйте видео, задавайте свои вопросы, ставьте лайки. До новых встреч, пока!